Привет, с вами Саша Волченко. И сейчас мой друг Попс будет меня настоятельно мучить. То есть делать смешные приколюхи и анимацию. Ага. Итак, ах да, я же забыла про начало. Привет. Итак, первую мы затронем Сашу Волченко. Как вы знаете, как и не кареволосых девушек, то есть девочек, я просто влюбился в Сашу. Необходимо ее кастрировать. Чё? То есть панировать. Чё? Это совсем не страшно. Я вот от укол. Я вот укол. Итак, как вы уже знаете, такие, как она, тащатся от игрушечных топоров, японских шоу, насилия, сна и котят. Возьмем все это перед Сашей. Бум-бум-бум! Ура! В этом потише, я сплю. Похоже, наша подруга способна на такое. Еще раз разыграем Сашу Волченко. Много же не бывает. Итак, подпись форма Умка Филя. Ты дай автограф. Затруфейсю я тебе. Каспойщик. Ой, его друга не существует. Я же верю в его с самого детства. А вообще фон бывает? Да, бывает. Но он в далекой Японии. Да не волнуйся ты. Мультика достаточно. Да я могу поговорить с любимыми героями. Юнкити в лоб. У меня появился свой друг. А он, оказывается, обычной подделкой из Японии. Кошмаром. Человек в костюме зайчика, работающий в цирке, который там живет из Японии. Тоска, все мука. Не увижу я его больше никогда.